Ха-ха! Монашка победителя, бесподобная мулаточка, жемчужина, непростая, жемчужина царская, королевская, жемчужина победителя, монашка победительская, мулатка бесподобная, красавица единственная. Так что сразу кому-то слюни течутся, как когда ее красота замечается, когда ее глаза открываются, тогда вообще кто-то созревается. Подумай, какая ее красота там показывается, когда монашка победителя указывается, они простые шага там шагаются, сразу все завидуют, и к нее сразу добиваются, никто не может, и поэтому себя положит, и еще, не застановится, потому что она показывается просто, простая девочка, бесподобная такая, типа не крутая вообще, низкая, а на самом деле выше высокого, красивая, красивого, вот а поэтому она победительница моя, победительница непростая, победительница победителя, Му, мулаточка моя, вот такая монашка победитель, я тебя называю, да, и тебя сейчас я встречаю, не бесподобные слова для тебя выпускаю, эту песню я тебя выбираю, поэтому мулаточку своей я тебя называю, сегодня ты пришла, сразу меня остановила, благодаря тебя, потому что свое время ради меня потратила, подумала, стала даже не проспала, сразу меня пришла, и меня оставила, и той самой накидала. Так что тебя и зеленоглазый благодарю я, потому что вы зашли меня, показали, и опять меня потянули, все мы вытянули, и поэтому сейчас благодарю. Недаром я это делать, значит, что-то ощутили, значит, своего считали, а я тебя тоже считаю. Недаром себя, я своей монашки тебя называю, и по жизни так будет. А ты ведь такая есть, ведь ты мастюху держишь, как надо себе придерживаешь, показываешь. Меня оценишь и мое окружение, так же я как тебя тв и твое. Поэтому я считаю тебя подобную молоточку мою а, монашка бесподобная она, пусть только кто-то попробует влезть и грязь на тебя. Сразу остановлю я, свою пыль выпущу, так что ты не волнуйся, проявляйся, продвигайся, что делай свои дела и довигай свои бумаги. Не, не, бойся от никого, если что, поставлю на место я. Если будет мужчина за бабу, я сам тоже не волнуюсь, потому что знаю, что ты за мной. Если свою монашку позову, любого на место поставят. Вот такая монашка у меня, бесподобное искусство пускает она. Ради меня, ведь она бесподобная молоточка, такая красавица. Она нас зажигает бесподобно, показывает свою фигуру. Так что сразу кто-то летает в небеса. Подумай, как она показывает себя, наслаждает меня. Бесподобная младочка моя, монашка, иду тебя. Скоро заберу тебя, не волнуйся, я иду за тобою. И ты со мной будешь навсегда. А, так что судьба недавно свела тебя и меня. И мы сразу почувствовали, поняли, что мы что мы родные друг друга, что ты будешь моя, навсегда я твой, да. Ведь тебе у меня течет одинаковая кровь, мы будем наслаждаться, увидеть у нас понятия тоже одинаковые, ведь мы понимаем друг друга сдалека. И даром ты, мана, ты, манашка моя, манашка моя будешь навсегда, пусть она рядом и шагать, ты мое добивать, так я, же я тебя буду изучать, и друг друга продвигать, и своего Бога благодарить, и так своего добивать. Манашка мою я тебе буду всегда называть, сейчас я буду тебе забирать, что сердце открывать, тебя шагать. второй раз, а второй раз будет бесподобно, без ошибки буду делать для тебя так что сразу зажигать твое сердце, монашка моя, Сподобные подобные слова буду выбирать, когда читаю ради тебя, хочу зажигать тебя сдалека, вот такое искусство я буду зажигать ради тебя, когда я буду заглядывать в твои глаза, сразу ты будешь пропадать ради меня, так же как я пропадаю ради тебя, когда заглядываю в твои глаза, Сподобные глаза замечаю я, когда ты смотришь меня, Сподобный подобный голос открываешь тоже, так что я сразу летаю в небеса. Подумай как ты показываешь себя А фигура там вообще сразу Америка Подумайте какая фигура у нее Когда она двигается сразу полтик тока смотрит и, и слюни пускает Как такая царица со мной себя провожает В Свое время провожает и себя наслаждает С подобные поступки она шагает Она себя показывает высоко, выше высокого Так что она имеет непостой искусство изучает Не наслаждает и маночка моей она себя называет Значит победитель, победителя она будет навсегда Я с тобой, я скоро заберу тебя, красавица бесподобная моя, мулатка она, вот такая красавица, цыганочка, непростая кровь у нее водится, кровь моя, кровь цыганская, черная, бесподобная, так что мы ценим себя и ценим любую нас и представляем. Вот так мы по поступкам по и судим. Они а осуждаем, просто рассматриваем. Они а по нациям. Вот так мы любим свое, показываем свое, добиваем друг друга, наслаждаем друг друга, чувствуем далека. Монашка бесподобная моя. Да я загляну все в твои глаза, пообщаюсь с тобой попозже ты и я. Пообщаемся и будем бесподобные дела. Показывать тут в тиктоке есть друг друга. Наслаждать далека. А потому уже будем близко, ты недалеко от меня. Я скоро поеду за тобой, тебя заберу, будешь со мной. Будешь жить и будешь свою доброту добивать. Себя наслаждать и меня проявлять. Вот такую красоту ты будешь показывать и себя изучать. Бесподобное искусство наливать, свое сердце и открывать. И свою любовь мое сердце заливать. Вот так ты будешь себя показывать, зажигать. Свой пожар запускать и такого же от меня добивать. Ведь маночка моя, я тебя буду называть. Всегда так тебя я буду принимать и тебя я буду оберегать. Монашка моя, ты будешь всегда, навсегда шагать со мной и рядом мною. Вот такое наслаждение я добуду с тобой. И вообще буду сразу летать высоко, высоко. Ты мне не надо подумай, как я тебе замечаю, какое наслаждение я добиваю. Когда я про тебя думаю, и вообще тебя тогда когда замечаю. Красавица бесподобная, перед собой встречаю. Хочу сам сам летаю, летаю, себя тираю. Вот такую красавицу я перед собой замечаю, когда с тобой общаюсь, как твой глаз, голос я слушаю. Вот такую молоточку мула я перед собой встречаю, представляю. Бесподобная молоточка ты для меня. Красавица бесподобная она, она будет моя навсегда. Так что шагай, будь готова. Так что я сразу приду за тобой, и тебя возьму. Я тебя отвечаю красавица бесподобная моя. Молоточка она. А, монашка победителя называет себя, шагает, так что сразу мне наслаждается, свой пожар запускает. И простые пули не выбираются, что сразу меня взрывает, прямо в мое сердце попадает, так же и я. Я, я автоматом стреляю, так есть пули выбираю, ее сердце тоже взрываю. И там, где мы залетаем, потом небеса встречаем, и еще больше чувства добиваем. Вот так мы друг друга наслаждаем. Монашка моя, латочка бесподобная, она...